Tasya gajamuni purim maturim gosvatim Radha kunda magiribaram ahurar kamalvasam Prabdo yasya pratita kripaya Sri Guru tam natosvi Gurave Gaurachandraya Radhikaya Tadali Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Namaha Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadha Shiva Sadi Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, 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 Hare Hare. First of all, I bow down and offer my heart like flowers thousands and thousands of times at the feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual guru, Smadeya Paramaradatam Guru Pada Padma. Nitya lila pravishta om vishnu pahade stotara sata sismat rupanuga acharya varya shila bhakti vedanta narayana goswami прежде всего склоняюсь в поклоне предлагая свое сердце как лепестки цветов тысячи и тысячи раз лотосных стоп моего духовного учителя нитья лилы правишты ом вишну пада штотара шата шри шримат бхакти веданта нараяна госвами махараджа secondly I bow down at the feet of my guru's guru and his guru and his guru and his guru going back thousands of years to the time of Krishna. Затем я кланяюсь у стоп учителя моего учителя, у его учителя и всех учителей, которые являются представителями цепи ученической преемственности, которая берет свое начало Шри Кришны тысячи лет тому назад. And finally, I bow down and offer my respects to all my very dear brothers and sisters. В завершение я предлагаю свое почтение, кланяюсь всем вам, дорогие братья и сестры. So tomorrow is the official beginning of our Bhakti Yoga festival. Завтра это официальное начало нашего ретрита по Бхакти Йоге. So please come here at 9 o'clock. Пожалуйста, присоединяйтесь к нам тут в 9 утра. And at the beach. At 5:30. И вечером 17:30. After that we'll return. Мы будем встречаться на киртан под заход солнца и возвращаться сюда на вечернюю программу каждый день. But today we have begun to have a program. Сегодня мы уже начали программу утром. Because we are celebrating the day that my spiritual master ascended from this world to the transcendental world. Потому что сегодня мы отмечаем день божественного ухода моего духовного учителя с этой планеты. So on the day when the spiritual master leaves this world behind, then it's a tradition to remember his life, his activities, his devotion to Krishna. По традиции полагается вспоминать и почитать учителя, прославлять его преданность Кришне, его деяния. And this is so very purifying and beneficial for us. Вот этот процесс слушания, прославления духовного учителя очень очень полезный процесс для нас, потому что это очищает наше сознание и сердце. Even perhaps you have heard of the yoga sutras of Patanjali. Многие из вас, наверное, знакомы с йога сутрами Патанджали. In the yoga sutras there, Patanjali, he told different ways in which you can make your mind very steady for meditation. Описывает разные процессы практики, которые помогают успокоить ум. Our mind is like a very turbulent waves in the ocean. Sometimes we feel happy, sometimes we feel angry, we feel sad. Sometimes we have desires. So all of these psychological movements are only unsteadiness of the mind. Brahma Bhutta Prasanatma Nasochati Nakangshati. When the mind is peaceful, then no more worldly desires, no more sadness or attachment. Отсутствуют какие-либо мирские желания, какое-то недовольство,
или какое-то чрезмерное ликование. So Patanjali, he said, oh, how can you make your mind steady? Patanjali объясняет разные процессы, благодаря которым можно успокоить ум. So in the first chapter of the Yoga Sutras, he said, Vita Raga Vishayam Vachitam. В первой главе Йога Сутр он пишет. Just think of, just remember a person who is a transcendental and detached from this material world. Он рекомендует вспомнить и думать о трансцендентной личности, о человеке, который находится вне влияния времени и пространства. So wonderful. Only by remembering the spiritual master, the transcendental guru, then automatically your mind becomes steady and peaceful. Просто благодаря памятованию духовной личности вашего духовного учителя вы можете полностью успокоить свой ум. But there's more benefit. Кроме этого существует еще более важное благо. Because the pure saint is святая личность always drowning in an ocean of love for Krishna. Всегда находится в потоке любви к Кришне, к Господу. And he is very dear to Krishna. И Кришна, Господь дорожит такой святой личностью. So when we remember the spiritual master with affection, then Krishna, it attracts his attention. Поэтому, когда мы думаем о духовном учителе, испытывая любовь и привязанность к нему, это привлекает к нам внимание Кришны. Krishna thinks, oh, you are glorifying and speaking and hearing and remembering my pure devotee. Then I accept you. Кришна с готовностью принимает нас, когда мы прославляем его чистых преданных, когда мы любим его чистых преданных, служим им. And another benefit. Еще одно благо. The heart of the spiritual master is Vrindavan. Сердце духовного учителя это Вриндаван. There is the spiritual world. Духовное измерение, духовный мир. The transcendental Yamuna river is flowing. То духовное измерение, в котором течет священная река Ямуна. And the supreme personality of Godhead Krishna is playing there on his flute, charming all the trees and creepers. Кришна играет там среди рощ Вриндавана. So when we remember our spiritual master, когда мы думаем о духовном учителе, and we give up our own ego, отбрасывая при этом свое ложное эго, giving up all pride, и гордыню, and all attachment, и все свои привязанности, and we mix our heart with the heart of our guru, когда мы стараемся, чтобы произошло слияние нашего сердца с сердцем учителя, so then that vision of the transcendental world in the heart of guru is transferred into our heart. То это видение трансцендентного измерения из сердца Гуру переходит, отражается в нашем сердце. There is no other way to realize that which is beyond this physical world of time and space. Не существует другого способа познать то, что находится вне этого мира, вне времени и пространства. Only that treasure of the spiritual world is coming in the hearts of the guru to disciple, from Krishna himself down to this present day. Нет другого способа познания, кроме откровения, потому что трансцендентные истины не сходят свыше от учителя к ученику, от учителя к ученику. So, when my spiritual master became inspired and left his home, и когда мой духовный учитель, ознакомившись с трансцендентными знаниями, он оставил свой дом, he was a young man and he left his home and traveled hundreds of miles to Navadvip Dham in Bengal. И он тайком сбежал из своей деревни и поехал на поезде много-много километров, добрался до Навадвип Дхамы. And there he took shelter of his spiritual master. И там он встретил своего духовного учителя и принял у него прибежище. Anyone cannot be a guru by themselves. Сам человек по себе не может стать духовным учителем. This is the problem these days. Проблема насущного дня. There are so many teachers, but they themselves did not learn from a teacher themselves. Столько много учителей сейчас существует, которых самих не было учителя. Who is connected in the parampara, going back thousands of years to the original revelation of the Vedas. Не являются представителями аутентичной традиции, которая берет свое начало у Господа. So he took shelter of his spiritual master, but all the people from his village in Bihar, they were so upset that he left his home, and they all traveled to Bengal and they came to the ashram and they caught him and they dragged him back. И мой учитель встретил своего учителя и решил отречься от всего и жить и служить своему учителю, но жители его деревни, они возмутились тем, что он все бросил
оставил, и они пришли и забрали его из этого ашрама. And the devotees living in the ashram, they said to their guru, Srila Bhakti Pragyan Keshav Goswami, oh, why didn't you stop them? Все другие преданные, которые жили в этом ашраме, они спросили Бхакти Прагьян Кешава Госвами Махараджа, почему вы не остановили этих людей, почему вы разрешили его забрать? He just said, oh, he will be back. Он ответил невозмутимо, он вернется. He had strong confidence. Бхакти Прагьян Кешава Госвами Махараджа был в этом полностью уверен. That someone who has relished the sweetness of the holy name of Krishna, they can never become attached to the mundane material lifestyle. Что человек, который вкусил сладость привязанности к трансцендентным именам Кришны, уже никогда не привлечется ничем земным, никакими мирскими сладостями. So when he came back to the village, there was a council, village council meeting. В деревне созвали общественное собрание. And presiding over that was the guru of the village, family guru of the village. Старшим на собрании был учитель всей этой деревни. He was a very good person. Он был очень хорошим человеком. And they had a debate: should he stay at home or should he go and live with his guru? И началось обсуждение: можно оставить ли Гурудева жить опять в деревне, или можно позволить ему отправиться, отречься от всего и жить с учителем? And in the end, then the teacher of that village, he would decide and make his decision like a judge. И вот этот старший, все были готовы согласиться с его решением. So first, his family members, they spoke first. Вначале выступали родственники Гурудева. They said, oh, in all the scriptures, Vedic scriptures of India, there it has been told, in life you have to do your duty to society. Они сказали, что все ведические священные писания Индии предписывают человеку прежде всего совершать свой социальный долг, свой долг по отношению к семье. That is called dharma. Соблюдать дарму. The activities which are described in the scriptures, which contribute to the prosperity and the harmony of the society and the universe, this is called dharma. Что нужно исполнять то, что создает благо для общества и семьи. And if you leave dharma, then this becomes pap. You'll get a sinful reaction, karma. Если вы перестаете следовать этим законам праведности, то вы совершаете грех. So he should not go away. He should stay here and take care of everyone here in the village. Он не имеет права оставлять нас, родственников, семью и общину. Он должен остаться тут и совершать свой долг. So then, the family priest, he said to my Gurudev, can you explain to me what is bhakti? И тогда вот этот старший брахман, он спросил моего учителя, он сказал, объясни мне, что такое бхакти? And how this bhakti comes in the disciplic succession, the lines of famous teachers? И как эта бхакти проявляется в этих традициях, вайшнавских традициях? What different types of devotion are there? Какие виды преданности существуют? And what different types of philosophical principles are there? И какие виды философских идей существуют? So then, my Gurudev very humbly he said. И очень смиренно мой учитель ответил. In this age of Kali Yuga. В этот век тьмы Кали. That began 5,000 years ago. Который начался 5,000 лет тому назад. There are only four authentic parampara lines of gurus. Остались всего лишь четыре аутентичных истинных цепи ученической преемственности. And the great teachers in those lines are Madhvacharya, Ramanuja Acharya, Vishnu Swami and Nimbaditya. И Ачарьи этих четырех сампрадай это Мадхвачарья, Вишну Свами, Нимбадича и Рамануджа. And each one has explained the relationship between the soul and God and the material world in a slightly different way. И каждый из этих четырех мастеров бхакти-йоги чуть по-разному объяснил взаимоотношения между Господом, Его иллюзорной энергией, этим миром и живыми существами. You know, many people think that the soul and God, they are one. Многие люди считают, что душа индивидуальная и Бог это они едины. So I am God, you are God, we are all God. Люди думают, что я Бог, вы Бог, мы все Бог. But this idea is quite illusory. Но это неверная идея. Every soul is atomic. Потому что каждая индивидуальная душа, она как крошечный атом. And Supreme Lord is unlimited. А Верховный Господь, он безграничный. Just like the sun,
and the photons emanating from the sun. Подобно солнцу и фотонам, которые исходят из лучей солнца. God is like the sun. Бог подобен солнцу. And from him millions of tiny souls have come. А из него бесчисленные крошечные души исходят. Like photons of spiritual energy. Как маленькие искорки и фотоны духовной энергии. So one of those photons is me, one is you, one is you. Я один из этих фотонов, и каждый из вас тоже один из этих индивидуальных фотонов. That is who you are. Это ваша сущность, ваша природа. So, when you turn away from the sun, you only see shadow. Когда вы отворачиваетесь от солнца, вы увидите только тень. So when our heart is turned away from Supreme Lord Sri Krishna, then we experience the material world. Когда наше сердце и наше внимание отвернуто от Верховного Господа, мы воспринимаем всего лишь этот материальный мир. And when our consciousness is turned towards Krishna through acts of loving service, then this material world disappears and we see the spiritual world. Но когда мы поворачиваем свое сознание на служение Богу Кришне, то мы начинаем воспринимать, мы уже не видим материальный мир, мы воспринимаем лишь духовный мир. So bhakti yoga means how to turn around our life. Бхакти йога это этот процесс трансформации, как повернуть свой ракурс восприятия, свое внимание. From the mood that everything is about me. Как изменить отношение к миру, что понять, что мир не вращается вокруг нас. To the mood, oh Krishna, actually, you know, everything is about you. Перестать быть эгоистом и понять, что Бог находится в центре всего, что Кришна это центр всего. Bhakti is about turning our heart around. Бхакти это вот этот процесс поворота сердца. From the mood, oh, these things belong to me. От этого стяжательства, чувства, что все в этом мире должно принадлежать мне, что я должен все это иметь. To the mood, oh Krishna, everything in the universe belongs to you. К пониманию того, что все во Вселенной принадлежит Кришне. Even my soul does not belong to me, my soul belongs to you also. Даже от того, что душа не принадлежит нам, а принадлежит Богу нашему. So this is our true spiritual nature. Это наша истинная природа. If a fish is out of water, they suffer so much. Если рыбу достать из воды, рыба будет неописуемо страдать. Even if you give them iPhone, they're not happy. Даже если вы ей iPhone предложите, это ее никак не порадует. You will have to put the fish back in the water, then the fish is happy. Только когда вы вернете ее в ее среду, в воду, она будет счастлива. So, when our soul is not engaged in bhakti devotion to Krishna, then we feel like something is missing from our life. Поэтому, когда наша душа не занята своей естественной задачей, служением Богу, мы чувствуем себя несчастным, мы чувствуем, что чего-то нам не хватает в жизни. And when all the activities of body, mind and words all connected in loving service to Krishna, then we become purna, completely full of love. Когда вся деятельность нашего тела и эмоции, мысли, все направлено на служение Верховному Господу, мы чувствуем полное удовлетворение и целостность. Completely joyful. Испытываем настоящую радость. So Gurudeva explained these things. И мой духовный учитель объяснил собрание это. He explained the philosophy of Madhva is called Dvaitavad. Он объяснил, что философия Мадхва-ачарьи называется Двайтавад. And Рамануджа-ачарьи is called Вишишта-двайта. А Рамануджа-ачарьи – Вишишта-двайта. And Вишну-свами's philosophy is called Шуда-двайта. Философия Вишну-свами называется Вишишта-двайта. And Нимбадичи's philosophy is called Двайта-двайтавада. А Нимбадичи – Двайта-двайтавада. And he explained these things. И Гурдев объяснил все эти нюансы. So then after some time, everyone looked towards the teacher of the village to make a decision what to do. И через некоторое время взор всех присутствующих обратился на старшего того собрания в ожидании его решения. So he announced to everyone. Он объявил всем. He is not a foolish person. Видите, он не глупец. He has a very clear understanding of what he's doing. Он очень хорошо разбирается и в том, что он делает, он принял осмысленное решение. He has a tattva-gyan, that means knowledge of the principles of reality. Он хорошо разбирается в философских принципах реальности, таттва-гьяне. So if a person has understood the deep principles of reality and they give up all their worldly activities to serve Krishna, then there's no vikarma, there's no bad karma in this at all. Если человек, глубоко разбираясь во всех философских принципах и предписаниях, осознанно решает расстаться со всем видом кармической деятельности, то
в этом нет никакого греха. So he is free to go. Поэтому он свободен, он может идти. Srila Gurudeva ki! In this way, he came out from the entanglement of the material world. Таким образом, Гурудев выбрался из вот этих цепей материального существования. And he began to live with his spiritual master and the old devotees in Navadvipa. Он стал жить тогда вашами своего учителя со всеми остальными преданными. This is a wonderful thing. Это замечательно. To live with pure devotees. Возможно жить с чистыми преданными. With saints. Со святыми личностями. Who have no selfishness at all. В которых нет никакого эгоизма. Simply by staying with them, serving with them, your whole life becomes purified. Просто находясь рядом с такими личностями и служа вместе с ними, вы чувствуете, как ваша жизнь полностью изменяется. And conversely, when we keep the company of a materialistic person. И то же самое случается наоборот, если мы общаемся с непутевыми людьми, с обывателями. Then you cannot meditate. То вы не сможете медитировать. Only materialistic thoughts will come in your mind. Только ум будет заполнен мирскими мыслями. Maybe you can try to meditate for 5 minutes. Ну, может, вам удастся 5 минут помедитировать. Then after that you have to have coffee and cigarettes. После этого придется выпить кофе, выкурить сигарету. But you cannot become purified. Вы не сможете быть чистыми. So the association of saintly persons, this is the great fortune in our life. Поэтому возможность пребывания вместе с возвышенными личностями – это символ удачи в нашей жизни. So when my spiritual master was a young man, he was serving his spiritual master all the time. Таким образом, в молодости мой духовный учитель служил, посвящал все свое время на служение своему учителю. There was one young monk living in the ashram. His name was Ananga Mohan. В этом ашраме жил юный монах, которого звали Ананга Мохан. He was a very simple boy. Был простым парнем. He was not complicated, he was not very philosophical. Он не очень сильно разбирался во всех философских вопросах. But he just liked to serve. Он очень любил служить всем. He used to cook for Krishna and distribute the prasad to the devotees. Он готовил, предлагал еду Кришне и кормил одухотворенной пищей прасадом преданных. He liked to play mridanga drum. Он любил играть на мриданге. And sing songs of Krishna. И петь песни про Кришну. So one day he became sick. He had TB. И однажды он заболел туберкулезом. And he went to so many doctors, but they could not cure him. И его смотрели много докторов, но никто не мог его вылечить. So in the end, our Param Gurudev, Srila Bhakti Pragyan Keshu Goswami, he had to go somewhere and he told my Gurudev, you should stay with him and take care of this boy who is sick. И духовный учитель моего учителя поручил ему заботу об этом тяжело больном Ананга Мохане. So this was a very dangerous thing. Но это была опасная задача. Because in those days there was no cure for tuberculosis. В то время туберкулез был неизлечимой болезнью. And if you stay with someone who has tuberculosis and you're cleaning their vomit and their blood, then what will happen? You may also get this disease. Понятное дело, если вы ухаживаете за тяжело больным кем-то уже в тяжелой стадии туберкулеза и чистите их тело, служите им всячески, то вы запросто можете заразиться. So his guru told him, stay with him and take care of him. Но учитель нашего учителя, уехав по делам, на проповедь он поручил вот эту задачу заботы о больном нашему учителю. He could have said, no way, I'm not doing that. What if I get TB? I will also die. Мог отказаться, сказать, да нет, я не буду, я боюсь, я заражусь туберкулезом сам. But he was thinking, my spiritual master has given me this order. It is the wish of Krishna. I must do it. Он не стал оспаривать волю своего учителя. Он принял это как волю самого Господа. So then his guru went away. И Парам Гурудев, учитель, уехал. And the boy became more and more sick. И вот этот Ананга Мохан, его болезнь все становилось, состояние становилось хуже и хуже. He could not eat anything. Он уже не мог кушать. And he became lean and thin. Он истощал очень сильно. And he was vomiting blood, and he was in great pain. У него шла рвота крови, он испытывал очень серьезную боль. And he had very high fever. И постоянно был в горячке. He could not move even to go to the toilet. Он уже не двигался, он не мог пойти сам в туалет. So my spiritual master, he was changing the bedclothes and washing him. И мой духовный учитель ухаживал за ним, он менял одежду, менял простыни, переодевал его, мыл его. So after some time, the day came.
of the last moment of that boy's life. Со временем пришел тот день, последний день жизни этого мальчика. And suddenly all his pain went away. И вдруг вся боль исчезла. And his face was shining. И мой учитель видел, как лицо этого парня стало сиять. And he was lying on the bed, smiling and laughing. Он лежал на кровати, смеялся. And he was calling, "Oh, I can see Gornitaya dancing." И он говорил, "О, я вижу, как Gornitaya танцует." Radha Krishna calling me. Radha Krishna зовут меня. At that time, my guru came and held on to that boy's feet and put his feet on his head like this. И мой учитель тогда ухватился за стопы этого парня, положил их себе на голову. And he begged him, "Please take me with you." I also want to go to Radha Krishna. So happily singing the names of Radha Krishna, then that boy gave up his body and went to Goloka Vrindavan. И с улыбкой на устах вот этот парень оставил тело и отправился на Голоку Вриндавану. And then seeing this with his own eyes. Мой учитель стал свидетелем вот этого события. My Gurudev was astonished. Он был очень впечатлен этим. And his faith in his own teacher became immediately double. Его вера в его учителя тут же удвоилась. Because he realized very, very vividly that simply by serving your guru, then such divine mercy will descend and take you to the spiritual world. Just by simple service. Вот это событие оставило яркое такое впечатление на сознание нашего учителя, потому что он понял, что просто благодаря простому служению, радостному служению с духовному учителю человек может достичь духовного измерения. So afterwards, my guru came to his spiritual master and told him what happened. И позже мой учитель пересказал то, что произошло своему учителю. And he was very pleased. И Прем Прояджан был очень доволен. Also, he caught some TB. И наш Гурудев в процессе ухода за больным тоже заразился туберкулезом. But miraculously, even without medicine, he just went away. Но каким-то чудесным образом, даже не принимая лекарства, он выздоровел. And from that day, his mind was completely fixed in the service of his spiritual master. И с этого дня он был полностью зафиксирован, полностью без всяких колебаний, сомнений в служении своему духовному учителю. Yasya prasadat bhagavat prasado, yasya prasadat nagati kutubhi, dayam stuvam tasya yasya strisandyam, vande guru sri charnaravindam. By the mercy of Krishna, you meet with your guru. По милости Кришны вы встречаете духовного учителя. And by the mercy of your guru, then you will meet with Krishna. По милости учителя вы встретитесь позже с Кришной. Therefore, three times a day, we meditate on our spiritual master. Поэтому три раза. Morning, noon, and evening. Утром, в полдень и вечером мы медитируем на духовного учителя. I want to tell something confidential. Я хочу поделиться чем-то сокровенным. You may or may not understand. Может, вы поймете это, может, нет. But please listen patiently. Но все равно будьте милостивы и выслушайте. There are many teachers. Существует много учителей. Of the Vedas. Которые обучают ведическим знаниям. And they explain in detail so many deep philosophical principles. И неподробно во всех нюансах объясняет философские идеи. What is karma? Что такое карма? What is triguna, three gunas of this world? Что такое три гуны этого материального мира? And reincarnation. Что такое реинкарнация? And the relationship between the soul and the Parabrahma. Взаимоотношения между душой и сверхдушой, Парабрахмой. Many deep ideas. Очень много глубоких идей. But if you only hear these things, one type of sanskar, that means impression, will be made deeply in your subconscious mind. Но если это все, что вы слышите, то у вас сердце останется очень глубокое впечатление. What kind of impression? Что за впечатление? I am a very insignificant soul. Вы поймете, что вы незначительная душа. And Krishna is unlimitedly powerful. Что Кришна безгранично могуществен, он всемогущ. So I should bow down to him. И вы поймете, что ему надо кланяться. But if the guru will describe
the very beautiful and sweet pastimes of Krishna in the spiritual world, another impression will come. Но если духовный учитель будет вам рассказывать о сокровенных, очень сладких деяниях Господа в духовном мире, то у вас в сердце появится другого рода впечатление. A greed will appear. Появится такое сильное стремление. Aha, I want to be with Krishna. Желание быть с этим Богом, с Кришной. Like his own very close, intimate family member. Появится желание быть близким ему, как его родственники. I want to forget that he's God. Появится желание забыть о том, что Кришна это Бог. And see him as my bosom friend. Захочется к нему относиться как к самому лучшему близкому другу. Oh, to see him as my beloved. Воспринимать его как возлюбленного. To have very intimate. Like family relationship that we have in this world. Общаться с ним, иметь такие же отношения, какие у нас есть с самыми близкими людьми, с родственниками в этом мире. So, my Gurudev, he used to tell the philosophy Siddhanta, but always he would tell the past sweet pastimes of Krishna also, side by side, in a good proportions. Мой Гурудев всегда очень искусно выбирал пропорции, балансировал лекции по философским принципам, но также очень много рассказывал нам о сладких лилах, сладких играх Кришны. The pastimes of Krishna are very secret, very confidential. Лилы, игры Господа, это очень сокровенные темы. And the people in general, they cannot understand them. Полностью закрытые темы, и большинство людей в этом мире даже не поймут их. But at least those who have decided, I want to give my life to the service of Krishna, they should hear something of these things. Но хотя бы те, кто уже решили посвятить свою жизнь служению Кришне, то они достойны, они заслуживают того, чтобы слышать об этих играх Господа. Even if you don't understand, you should listen. Даже если вы их не понимаете, все равно их следует слушать. Why? Почему? Gurudev used to tell a story. Gurudev рассказывал историю. There was a very nice devotee. His name was Narahari. Он рассказывал историю про одного преданного, которого звали Нарахари. He was not a great scholar of Sanskrit. И Нарахари не особо был сведущ в санскрите. But even sannyasis and scholars of Sanskrit, they used to come and bow down to him. Но к нему относились с величайшим уважением, даже знатоки санскрита и всех ведических писаний. Because he was always chanting. И кланялись ему, потому что Нарахари всегда повторял святые имена. At night even he did not sleep. Даже ночью он не спал. And if there was any service to do in the day or the night, he was ready to do it. И он всегда с готовностью хотел совершать любое служение. So all respected him. И поэтому все преданные уважали его. So once he became sick. Однажды он заболел. And he could not eat anything. И он ничего кушать не мог. So my Param Gurudev took him to an Ayurvedic doctor. И тогда учитель моего учителя отвел его к доктору аюрведическому. And the Ayurvedic doctor said, you should give him one spoon of ghee, clarified butter, every day. Аюрведический доктор сказал, давайте ему ложку топленого масла каждый день. So perhaps you know that ghee is very difficult to digest. Как вы знаете, ghee трудно усваивается организмом, его трудно переварить. So those who have a stomach problem, they should not take ghee. И обычно те, у кого болит живот, им не следует кушать масло. Srila Keshav Goswami said, he can hardly even digest water, how will he take ghee? He may die. Бхактиведант Кешав Госвами Махарадж удивился такому рецепту, он сказал, как он даже воду не может переварить, как он это ghee будет кушать, он умрет. So the doctor said no. Доктор сказал нет. This ghee, it will go straight through him. Это ghee тут же через него пройдет. But each time it goes through, it will leave a little layer. Каждый раз, когда оно будет проходить, оно будет оставлять слой такой, пленку на кишечнике. And gradually this lining will build up, and then his digestion power and health, everything will return. И это поможет ему сильно. So, they followed this and he became healthy. Они послушались этого доктора, и действительно через некоторое время ему стало лучше. So, in the same way, actually, you cannot digest the pastimes of Krishna. Аналогичным образом вы тоже не можете переварить игры Господа. This transcendental knowledge is very strong. Эти трансцендентные знания, они очень мощные. And very secret. И очень сокровенные. But anyway, Guru is very kind, he may give some of this strong medicine. Но все же Гуру настолько великодушен, что он может дать вам этот очень
такое крепкое лекарство. And it may go in your ear and out from the other. И может это войдет в одно ухо и выйдет из другого. But something will stick inside. Но что-то все равно останется внутри. And slowly, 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 a very beautiful feeling will come, very affectionate feeling for Krishna. На лед все равно останется в вашем сердце. Постепенно, постепенно в этом сердце начнут появляться очень прекрасные эмоции по отношению к Кришне. You know, the Vedas say that Krishna expands himself as Vishnu. Веды описывают то, что Кришна создает свою экспансию Вишну. And Vishnu is in yoga nidra, yogic sleep. И Вишну пребывает в йогическом сне, йога нидре. And when he breathes out from the pores of his skin, millions of universes emanate. Из пор его кожи исходят миллионы вселенных. And in each universe there are millions of planets. В каждой вселенной миллионы планет. And we are sitting on one of them. Мы находимся на одной из этих планет. Then you go, wow. Тогда вы подумаете, о. That's amazing. Это потрясающе. Krishna is so powerful. Насколько, какой силой Кришна обладает? Only from one of his expansions, the breathing of one expansion, Vishnu, all the universes have come. Какая сила, что лишь из одной из его экспансий, из каждой поры тела при выдохе исходит вселенная. So if you hear this, then you get one type of feeling. И вот если вы будете слушать об этом, то у вас появится определенное отношение к Кришне. It makes you qualified to serve Krishna, following the rules and regulations of the scriptures. Это вот это новое настроение даст вам квалификацию тому, что служить Кришне, соблюдая все правила и предписания. That is called Vaidhi Bhakti. Это называется Vaidhi Bhakti. But what if you hear another type of katha about Krishna? А если вы будете слушать другого рода повествование о Боге? You hear that Krishna is a very beautiful young boy. Если вы услышите о том, что он юный парень. His hair is decorated with peacock feathers. Его волосы украшены павлиньим пером. And he plays upon a bamboo flute. Он играет на бамбуковой флейте. And lives in a beautiful village. И живет в красивой деревне. And he has a very secret girlfriend. И тайком встречается с девушкой. And sometimes he goes into the forest at night to meet with her. Иногда тайком он уходит в лес, чтобы встретиться с ней. But her love is very volatile. Sometimes she becomes angry with him. Но она часто обижается на него и гневается. And she runs away. Она очень темпераментна и иногда отказывается встречаться с ним. And then at that time Krishna sits under the full moon in the forest at night and he's crying, oh Radha, please come back to me. Брошенная его любимой, Кришна сидит один в лесу ночью под светом полной луны и страдает, печалится и в надежде, что его возлюбленная Радха вернется к нему. Then what kind of feeling will come to Krishna? То есть, если вы слушаете вот эти описания, то какого рода чувство появится по отношению к Кришне? After some time, Radharani was feeling sad also. Позже его возлюбленная Радарани тоже опечалилась. And she thought, oh, I should meet with him before the night is over. И пожалела о том, что она бросила его, и решила все-таки найти его. So then her friend, one of her friends, very beautiful cowherd girl, Gopi, traveled through the forest at night. И тогда одна из ее прелестных подруг пошла ночью по лесу. And came to the place where Krishna was waiting. Разыскивать Кришну и нашла его. Krishna saw her. At once he became a ray of hope came that he would be able to meet with his beloved Radha. И когда Кришна увидел приближенную близкую подругу своей возлюбленной, он обрадовался, у него в сердце засиял лучик надежды, что все-таки он сможет встретиться. So then that Sakhi, that friend of Radha, spoke to Krishna. Заговорила с Кришной. Ниндати чанданам инду кирана бану виндати кедамадиям вяла нилая мирлане нагарала. Malaya Samiram Madhava Savirahe Tavadinam Madhava Savirahe Tavadinam Madhava Manasija Vishikabaya Diva
Твайлинам. О, Кришна! Эта девушка сказала, Кришна, your name is Madhav. Тебя называют Мадхав. That means one who likes to taste the sweet honey of Radhika's love. Мадхав, тот, кто любит кушать сладкий мед любви Радхи. Krishna said, how is she? Кришна стал спрашивать, как Радха? He said, Nindati Chandanam. Indukin Nammano Bindati Kena Madhira. She decorated herself just to meet with you. О, Радика так красиво нарядилась ради того, чтобы встретиться с тобой. She took very cool fragrant sandalwood paste and smeared it on her body. Она умастила тело ароматной сандаловой пастой. But because she has no chance to meet with you, even though this sandalwood paste is cooling, it feels to her that it's hot and burning. Из-за того, что она не может увидеться с тобой, несмотря на то, что обычно сандаловая паста охлаждает тело, Радике кажется, что она жжет ее. The full moon is shining very romantically. Полная луна сияет так романтично. And the rays of the moon are cooling, but she feels it's burning. И обычно эти лучи луны настолько прохладные, освежающие, но Радике кажется, что они сжигают ее. And from the south, a beautiful breeze is blowing, carrying the fragrance of the sandalwood trees. И бриз дует с юга и несет в себе аромат сандаловых деревьев. But we know that snakes like to live in sandalwood trees. Мы знаем, что змеи любят жить под сандаловыми деревьями. So she's feeling that when the snakes then some of their poison goes in the breeze and the poison is coming. И ей кажется, что этот бриз пропитан ядом этих змей. When Krishna heard these things, he said, Кришна, услышав это описание, он удивился. How wonderful! Подумал, как замечательно. Why? Because he's rasik. That means he's the connoisseur of the flavors of love. Потому что он тут же понял, насколько Радика любит его, потому что Кришна дегустатор любви, он расик. When love is very intense, if you have a chance to meet with your beloved. But to get there, you have to undergo so much difficulty. That difficulty becomes pleasure. Когда любовь очень интенсивна, если ради встречи с любимым вы готовы вытерпеть любые недуги и препятствия, и вам они кажутся чем-то приятным. And on conversely, if you cannot meet with your beloved, then even the things that would give you happiness, they make you feel pain. И наоборот, если у вас нет возможности увидеть своего возлюбленного, любимого, даже то, что обычно приносит радость, кажется нестерпимым и неприятным. So hearing the Radharani's friend speak like this, then Krishna in his heart he was tasting, oh, her love is so strong. И выслушав описание состояния Радхи из уст ее подруги, Кришна понял, насколько сильно она любит его и страдает в разлуке. She so eager to meet with me. Понял, что Радика жаждет встречи. You know, if two people, they're not eager to meet with each other, when they meet, they just say hello. Если люди не особо хотят встречи друг с другом, при встрече они просто так как-то скажут, ну, привет. But when two people are very eager to meet, then when they meet, oh, there's a big explosion of joy. Но если двое жаждут встречи, то эта встреча будет всплеском радости. That's like he said. Oh, Krishna, she's meditating on you. Эта девушка сказала, Кришна, Радха медитирует на тебя. And in her meditation, she sees you. И в этой медитации она видит тебя. So sometimes she starts to cry. Иногда она начинает внезапно плакать. And sometimes she begins to laugh. А иногда смеяться. And sometimes she walks up to a tree and she embraces the tree. А иногда она вдруг подходит к дереву и начинает обнимать дерево. And becomes completely happy. И кажется очень счастливой при этом. When Krishna heard this, Кришна, услышав это, опять-таки издал такой. In Sanskrit, "bah" means this is too amazing. Выда, думаю, это потрясающе. Why? Because he can understand what is going on inside. Потому что, слушая это описание, он понимает, что происходит в сердце Радхи. When transcendental love is very strong, then in separation, you can see Krishna in your heart. Когда трансцендентная любовь очень сильная, то человек начинает видеть в сердце Кришну. But Krishna was realizing, she's crying. Кришна понимал, что Радха плачет. Why? Почему? Because sometimes she sees him, but then that vision disappears and she begins to cry. Он понял, что иногда она видит его в сердце, а потом это видение
теряется, и она рыдает от разлуки. Then sometimes she begins to laugh. Why? Because he appears again. А смеется она почему вдруг неожиданно? Потому что она снова начинает его видеть. And sometimes she embraces the tree. А иногда она обнимает деревья. Why? Because when the separation became more intense, not only does she see him inside, she looks and seeing a tamal tree, which is a dark complexion like Krishna, she looks like, is that you? Are you there, Krishna? Потому что когда разлука усиливается, она глядя на дерево с очень темной корой, тамал, она начинает думать, что это перед ней стоит Кришна. And her eyes begin to see him smiling. Ей кажется, что она видит Кришну, она видит, что она улыбается. Сучарю вактра мандалам, сукана ратна кундалам, сучарчи танга чанданам, намами нанданам. She goes and embraces the tree and feels, oh, now my life is successful. И думая, что это Кришна перед ней, она обнимает это дерево, испытывая неописуемую радость. So this is one speciality of my Gurudev. И в этом заключается одна из особенностей моего духовного учителя. He used to explain very beautiful philosophy, but also the sweetness of Krishna's pastimes. Он обучал нас глубокой философии, но при этом делился с нами очень сладкими, сокровенными описаниями игр Господа, full of wonder, в которых столько удивления. So even though we are not qualified, несмотря на то, что у нас нет квалификации на то, чтобы слушать это. But if you listen very patiently with great honor, но если мы слушаем внимательно, с почтением, then something will stick. То что-то останется в сердце непременно. And after some time, very strong feeling of love with a very intimate mood for Krishna will appear. И через некоторое время в сердце появится сильное желание, стремление служить Кришне. Srila Gurudeva ki jai, Chaitanya Tirtha Mahotsava ki jai, Gaura Premanande ho. So we want to sing one kirtan. Everyone was sitting for a long time. So you can stand up. And then afterwards there will be very delicious Mahaprasad for you. Bhole Vrindavan Vihar ki jai, Varsan wali ki jai, Jai Shri Hari. Hare Krishna,